Розуміли. Настільки є. людина сидить, а по ній немає процесуального рішення. Сидять по року не допитують, ні одного допуска. І, і жах просто. Не над, медична допомога надається. Фільшера фактично, вони і хочуть. Кажуть, ми, ми позбавлені, оскільки нема А суди. А судимові носити ухвали, що на, людей направлені на судову медичну експертизу. Розумієте? І е, Туберкульоз, е, різні захворювання. Дуже багато звіч. Віч інфіцирований, дуже багато. И фельдшер приходит, он говорит, ну что, вы до фельдшера Я говорю, ну да, звертался. Раз пять. Ну и что? говорю, ну что, зеленка мне уже коленка помажет. Ну то есть фактически помощь такая, ну таблеточки дать как-то. Ну, Дворики крытые, закрытые, так, площадка не свежая, не солнце ничего люди просто гниют в тюрьмах просто убивают уничтожают людей надо говорить вообще о том чтобы вообще год вот отсилки любой день отсилки на крытых этих тюрьмах засчитывался как зарплат хотя бы как в России при всем деспотии Путина Там у них, за два, значит, да у них засчитывается за два. представляете ну, здесь же нет посмотрите обратите внимание ни одной месте у нас Ну, закон він ж сьогоднішнього дня якоби діє, да? а толку ж немає ніхто ж не, не вирішує. Це не та амністія. амністія. Амністія віде. по людям, які реально відбувають покарання, і по ним раз, хоча б раз на рік це було Ну, Він не так, робив амністії ні разу. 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 Він боїться і давати. Він зміниться давати амністію. А, а вдруг політичні опоненти? підпалив давай? Стовідсотково. Стовідсотково, і я кажу, що чесно, що просто перетворювати країну страшну лагерь. питание есть вообще это невозможно. А, ну, господа, я вам скажу, что э, вот как в державе, да, как в суспільстві, вот такое, вот такое и происходит в тюрьме, але таке, знаете, микро, микро, В какой камере сколько человек? Э, не могу сказать, потому что меня тут уже разобьют Понятно. Андрюх увидел? Андрюх увидел, э, держится за роз. <laughs> <Он, laughs> да. Наши ну, приезды слышно да? было, Витя? не могу тоже говорить, потому что не могу по этому поводу. Хорошо. Намёк поняли. А? Намёк? Ну, держится. Андрей держится. Да, Андрей держится. Нигде. По нему тоже не могу говорить. Люди лояльно относятся, особенно сотрудники тюрем. не буду говорить, потому что скажу, поддержка абсолютно полностью всецела. Правоохранители поддерживают, даже вот солдаты, которые здесь стоят молодые, они уже люди новой формации, ики народились в новой державе, в Гимии. А старые, ком... а старые коммунисты, которые сидят там, да. да. коммунисты, комсомольцы бывшие, они как бы еще сидят, держатся за свои стулья, потому что в них все целые одобрямся. Си... не, не ш... нашел, на да. на... Абсолютно ручные. Витя, я, я могу... Да. нам звонят средства массовой информации из других стран, из Европы, из Штатов. Ты можешь что-нибудь для них сказать? Э, ну, я, вам, я вам могу сказать однозначно, что надо ставить вопрос о вообще о полной иллюстрации, менять полностью всю систему. Правоохранительно, во-первых, раз, во-вторых, э, начальники районів на містах, вони обов'язково повинні бути вибрані по, по системі цих по шерифів. По-другому по невозможно. Фактично, місцеві громади не мають впливу на, на прокурор, прокурор на міліцію, ні на когу. І відбувається, що вони повністю в ручному їм не управляють, вони отримують команду. Як можна в нашій державі розраховувати на незалежні суди? Якщо, по-перше, вони не не незалежні, вони на них. Здесь як в адміністративному порядку, в економічному порядку, и просто вони є заангажованими, вони колишні комуністи, комсомольцы, выходцы из органів. Ну и на, под, на угодах, на уговорах, на на угодах, на, ну, на, да? на да. Да. Где-то были пойманы, на да, в чем-то как бы были подоблены. И э, поэтому, да, поэтому фактически фактически что происходит? Происходит обычное. Вот ты попадаешь в эту систему журнала. У тебя назначили, ты будешь и, крайне Нельзя по-другому. То есть тебя сразу ставят, говорят, ты крайний, ты будешь назначен, и ты пройдешь все это тело. Я вам скажу, господа, придумать глупее то, что они сделали, было просто невозможно. Это четвертый ТВМ. Это фабриковал четвертый ТВМ. Это те, которые, когда мы подходили, это? мне угрожали и говорили, все от первого до последней бумажки фабриковал четвертый ТВМ. Это те, которые с СБУ Провиздан, в плотном, да? Да, в плотном контроле по всем активистам. Вы этих господ знаете. На Манеже одни и те же, публика та же самая. Они абсолютно пойманы на квартирных мошенничествах и на поборах в центре города с ресторанов. Полностью управляются СБУ. СБУ фактически их руками убирают активистов, те, которые вас воровали. Это ГОП-компания. Это То есть это полностью все. Егор, клянусь вам, я не боюсь, что бы они ни делали. Посмотрите, в Левколык дошел до всего 27 лет, чтобы стать диссидентом. С меня не сделают диссидента. Ну, 6 лет моя санция. Ну, 6 лет. Ну, отсижу я пол срока. Да? Ну, отсижу больше, чем пол срока. Не будешь ты сидеть. Ну, буду, бу, буду, буду диссидентом. Поверь, я знаю все. Я знаю, где они скрывают. Я знаю, в каких условиях они содержат людей. Что здесь происходит. Я знаю все изнутри. Я тот ящик Пандоры, который они открыли. Я увидел все изнутри. И упаси Господи, пусть меня отпустят, пусть меня держат. Но те люди, которые уже обращаются, которые приходят, которые пытаются, которым фабрикуют дела. Да, они говорят, мы согласны, да, мы что-то совершили. Но зачем вы нам делаете, поднимая себе классность, прокуроры делают такие, пишут тяжкие статьи, убийства. да, Те люди сидят по 6, по 9 лет. И это при том, что по два месяца они могут только по два месяца им уже по новому кодексу по два месяца продлевать сроки содержания по страже. Никто не несет за это ответственность. Не, ну показово по тебе. Батька четырех детей, все знают, что ничего не делал, да, а ты слышишь клетки зараз. в Клетки. А ты, кто был, да, вот. они гуляют, он тетушки ты самые. Вот, одна и Это же, и он же, да. он же, он же решил. И, и, и все, и те, что с Таней да, все они, все известные особи, но все гуляют. Дают им на крайняк ты в России. Вы знаете, была, ж, они пытались типа, провести следственное действие, и в разговоре мне сказано было, господином, я не хочу называть, чтобы это не было расценено, что я оказываю на него давление, такой Майдан вы хотите? Вы видели, что творили народные депутаты в зале? Такой Майдан вы хотите? То есть это мне говорят прямо. Вы поняли, В чем идет речь? Все. То есть вот я вам клянусь, у них там ведется видео с посторожего скрыто. то есть вот такой майдан, это более того, они искали, они обыски, знаете, что у меня дома проводили обыски, они фактически искали носителей, они да. же поизымали у меня видео. Со мной был Володя Иванов на ICTV. там Игорь Дурачек был на этом на ICTV, на этой программе Понедельник и э, Соболев, ну, на да? твой Игорь, э, говорил что что задержали его товарища вместе с адвокатом, это были мы по управлению Бога. И он реально потерял сознание. Они его так били тоже. Меня 8 человек, его там сколько-то, я не знаю сколько. Они его били, а он уже со сломанной ключицей. Они ему вернули руку, лазили его пока. Такое они творили там, что упаси Господи. И забрали видео, где люди, я под видео снимал видео показаний потерпевших по Евромайдану. То есть они это поизымали. Ты понял, Егор? А, вот по этим 30 заявлениям, ну, да. Ну, да, да. То есть там они поизымали это видео. Ты понял? И а, а было как? Мы приходь, пришли, говорю, я буду фиксировать. Они говорят, а, хорошо, я сейчас спрошу старшего. Чук, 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 чук. Старший сказал, на следующий день. И они в онлайн-режиме на Бориса Хлебскую, транслировали видео, что происходит и как проходит допрос. То есть у них уже готовы написанный руководством генеральной написаны вопросы и они уже под эти вопросы подгоняют а вы не провоцировали сотрудников Бергута? говорит, в какой способ? То есть вы понимаете о чем? Изначально вопросы были поставлены в обвинительном, с обвинительным уклоном. Я когда вышел, говорю, «У -у -у, зима будет долго. По 365 части 2 -й. никогда никто не будет найден, поскольку невозможно идентифицировать. А руководство отвечать не будет. Почему на сегодняшний день не взяты под стражу? Захарченко. Попов. Кто там? Клюй? Почему, да, да, да. Почему они не арестованы? Почему они не арестованы? Почему они не по страже? Хорошо. Стал вопрос. Если, на есть руководство Беркута, которое непосредственно было откомандировано. Есть приказы. Значит, они должны были. Егор, ты помнишь, как один плакал, да, я его еще на машине подвозил. подвозил Беркутарец, который реально говорил, что нам дают приказы, мы должны за это отдуваться. Да вот, я не помню, у Леши по суду был, был кто-то из Беркута. То есть, фактически, люди, сами Беркут, сотрудники Беркута, да. они озлоблены. но им подняли, поставили такие зарплаты, господа, ну, да. что они... На... Иди на, на улице. Да. Фактически, ничего не делая, кромсая людей на улицах, ты получаешь заработную плату. Да? Ну, для бездельника. Лучше же работы не придумаешь. Нет. Ничего не делай, ходи себе, выезжай, носи форму. Говорит, помните, как это с дядей Степой, да? Почему же после флота вы в милицию пошли? Неужели вы работы лучше этой не нашли? Ну да, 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 да. То есть они лучше работы этой не нашли, они решили такой, такой способ, как бы, зарабатывать, и особо не напрягаться, это же не думать головой, не надо ни учиться, не идти нормально работать. Просто фактически вышел, Поднимаешь. команду дали, побили, покромсали, и никто тебя не знает. Я, я говорю, как есть, да, изнутри. Я единственное, господа. Спасибо вам за поддержку. Очень важно. Но сказать. хотелось такое бы больше. Да. Львова, тысячи тысячи такое, такое письмо да, я плакал. Со Львова такое, с такое письмо. Адвокаты все плакали. Я дался камерникам почитать. Тоже все плакали. Класс. Это сила. Никого, они никого не сломают. Пусть что делают, что хотят. Держали меня на камере, в которой были не камера, а в в которых были туберкулезники. Но ну, у меня как бы, нулевой любой вообще, э, нет иммунитета к туперкулезу. Ну, слава богу, не кашляю, нормально, ну, буду, буду как бы Молодец. держаться. Да, будет все хорошо, все работаем. Забирают элементарно, чтобы вы понимали. Забирают у людей плитки. Побыл день, у меня язва открылась. Пригласила, они ничего не могут сделать. Ну, то есть, вот, ну открылась язва. Хорошо, открылась, еще. Пойдете на терапию, что на терапии. Больные спидом. Неизвестно, как она меня уколит, не будет ну, да. ли она там этот шприц экономить. У нее зарплата 1200 гривен. Она будет шприц сэкономить, она меня уколет. Ну все, ну все, гейм овер. Почему, вот вы поняли, почему Юлия Владимировна не подпускает, чтобы ни кровь брали, ничего. Насильно, насильно у людей берут отпечатки пальцев, а -а -а. без ухвалы суда, просто. Тебе сказано, нет, нарушаешь режим, в яму. То это не будешь делать. И меня как бы сразу предупредили, я говорю, берите отпечатки пальцев, что хотите, то и делайте. В ИТТ вообще разделе догола, приседай. Я говорю, вы что, сумасшедший? И стоит человек 10 да, смотрят, как адвокат, голый, без, без ничего, все, вообще раздетый, приседает, и они стоят так смотрят, как приседаешь, туда-сюда, туда-сюда, говорю, класс, я говорю, вы что? Как они называются эти? Извращенцы, вы получаете ну, да. удовольствие от этого? Голого мужчина, да? Витя, можешь повторить по поводу того, что если что-то с тобой случится, чтобы мы видео передали? Я уже говорил и говорю, что я не имею намерения, во-первых, болеть на пневмонию, раз, не имею намерения, я лечусь, смотрю за собой пью теплый чай горячий то есть я не собираюсь умирать от пневмонии вот я не собираюсь падать спотыкаться разбивать голову да, или от каких то там черепно-мозговых травм погибать а также я не имею намерений окончать свою жизнь самоубийством так что если со мной что то станется да, что то произойдет здесь чтобы вы знали что это как бы спланировано и что это четко было направлено на то чтобы э фактически со мной разделаться да, будет... потому что я им, я им неудобен я очень много знаю очень много знаю. Ну и ты типа, политично активный, и они закрывают, чтобы активности не было твоей, потому что она приносит. Да. А им страшно. Это точно, это точно. И я говорю, что как бы я знаю изнутри, как матрица. Я проник внутрь матрицы. Молодчинка. Спасибо, друзья. Вот. Спасибо. Как сокамерники относятся к тебе? Тут не могу говорить, да. потому что... Ну, в общем. Понятно. Я могу сказать, как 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 относится вся тюрьма и бывшие и нынешние и те, которые арестованы и многих арестовывают просто вот те, которые поддерживают Майданы просто арестовывают по экономике. Егор, очень много вы не получаете информации. Многие проводят проверки по экономике, те, Это которые важно. помогали, их арестовывают и закрывают сюда. Чтобы вы знали, пошла вторая волна. То есть они конкретно или ведут ваши телефоны, или как-то отслеживают, кто вам экономически помогает, их хлопают, бухгалтеров, выдергивают. То есть пошла-пошла вторая волна. Пошло фактическое экономическое давление. Вас пытаются лишить какой-либо помощи. С уже Я нам... тоже не могу называть, потому Я что. Ну уже пошло. Уже пошла. Да, уже появились новые эти люди, которых уже задерживают, и они уже сюда заходят. Это уже в СИЗО, по да, ты их видел? Да, да. Они уже заходят по экономике. И всем, как бы в процессе говорят, что. Вы же туда. поддерживали. Да. получить. То есть да. вот пошло экономическое давление. Вот, но такое, я не думал, что так, так им страшно. Я не думал. Я думал, что... Ну вы сильные, сильные. Мы сильные. А где Леша, сильные, где да. да, да. Герман? Леша Герман. Ну не что, страшно. тот, тот, я, тот... страшно, Леша Герман, тот я человек или нет? Скажи, Леша. Все будет хорошо, Леша, ты держись морально. 6, 6 это не 27. <свист> <свист> а в любом случае, то есть морально самое главное. Держи. Все будет хорошо. Я думаю. А, а судья, он не хочет. Он его прибивает, он его прибивает к этому делу, он этого не хочет. <свист> Поймите, да, он этого не хочет. И он даже не являлся заявителем по этому делу. То есть взяли там какого-то, пятый, третий, приводной, и он не хочет к этому дела, и он когда он когда узнал, что ч четверо детей, он... он понимает, ну это грех, фактически, 100%. ну как бы, это просто, это просто грех. Просто человек берет себе на душу грех. Все. По-другому никак. Все, кто к этому причастны, до речи вы обратили внимание, что слушала приду первая, да? Ну это как бы Юлия Владимировна, у ну, да, да, такая параллель. Мы уже провели все параллели. Я так был гордый, там, я думаю, ничего себе, вот, вот наравне, да, с Юлией Владимировной. такой бедный, несч несчастный адвокат, да, пожалуйста. Уважаемые друзья, это была речь Виктора Смолея в апелляционном суде. Сегодня у нас, какое сегодня число? 26. Сегодня 26 декабря, и мы сейчас ожидаем решения суда.